Всем привет, ребят! Сегодня у нас 24 ноября. Выехали такой вот компанией порыбачить со льда. Уже у себя дома, в Тамбовской области. Жек приехал с Волгограда, Федоров, Евген. Здорово, ребята! А то давно нас уже вместе не видели. Санек. Привет! Сейчас вот пересаживаем живцов. У меня плотва, у ребят караси. И делаем, в общем, микс. Разгрузили машины, все приготовили, салазки, буры. Приехали на небольшую такую речку. Река называется Вяжля. И попробуем здесь сегодня половить местного хищника. В перспективе, конечно, щуку, а там, как обычно, кто клюнет. Зима у нас в этом году прям началась. Прям снежная. Грубо говоря, лед не успел встать, уже снег насыпал. Сейчас вам, ребят, даже покажу, как мы проезжали сюда. Как на Ниве у меня на капоте. Вон снега пробивали. Ехали. Ну ничего. Время утра. Сейчас только рассветает. Снежок идет, ветерок. В общем, выходим на воду, точнее на лед. Собираем жерлички, устанавливаем. И я думаю, будет интересно. Оп. Вышли мы на лед. По первым впечатлениям, лед хороший, не трещит, даже при условии, когда шли вдвоем рядом. Сейчас вот разбрелись по речке. Жек там заряжает жерлицы. Парни пошли туда дальше за поворот. Ну и я здесь вот встал. Сейчас тут буду расставлять жерлички. Там он Жек еще, по-моему, собирается. Да, погодка сегодня, конечно, прям зима-зима. Обычно у нас первый лед встает. Сначала он просто чистый, все вокруг серое, а тут прям сразу снежка намело. Красиво, конечно. Речка небольшая, но хищники здесь есть. Всякие коряшки, ветки затопленные. По-любому здесь, я думаю, скрывается местная зубастая. Наконец-таки у нас настал первый лед в домашнем регионе. Сегодня будет у нас рыбалка на жерлице. Прям, ребят, соскучился по этому виду ловли. Не знаю, удастся, конечно, сегодня что-нибудь поймать или нет. Но в любом случае, выход на лед у себя дома, это прям как отдельный праздник. Всегда ждешь этого момента. Сейчас быстренько соберу жерлички и пойдем их устанавливать. Рыбаков никого нету, кроме нас. Место такое не то чтобы не популярное, но, наверное, о нем в большей степени никто не знает просто. Я вот что раньше сюда приезжал, приедешь, никого нет, прям красота. В этом плане, конечно. Так, флажки. Да, ветерок прям усиливается. Прогноз смотрел. Сегодня на день передают метель. Сильный ветер. Снег. Ну ничего. Главное, чтобы хищник клевал. И нормально. С любой непогодой справимся. Так. Жерлички мои, наверное, уже тут все запылились. Так, флажок. Опа. Настроение прекрасное. Выехали такой компанией порыбачить. Где-то чайку попьем, где-то поболтаем с товарищами. Сейчас нужно первым делом все быстренько расставить, потому что у нас не Якутия. Если там рыба может клевать целый день, то у нас, как правило, самое перспективное время, когда есть шансы поймать кого-нибудь, это как раз таки утренние часы. Так, сейчас катушка, флажок. Так вот его. Сейчас первым делом пройду, раскидаю их в предполагаемых местах установки, а после буду ходить с буром, живцом и заряжать их. Так, вот здесь сейчас поставим на середке. Вот тоже интересное место. Тут, правда, нужно будет прям сразу подсекать, если будет поклевка около этого дерева. Но мне кажется, здесь прям хороший шанс кого-нибудь поймать.
Так, посмотрим, какая у нас тут толщина льда-то. Не, ну слушайте, нормально. Я думаю, сантиметров 6 есть точно. И лед такой он прозрачный, плотный. То, что надо. Так, первая жерличка. Вот ветер, конечно. Сейчас нужно будет присыпать жерлицы снегом, чтобы их ветром не валяло. Так, отмеряем глубину. Здесь не глубоко, где-то примерно метра, может быть, 2-3. Так, ага, все. Раз, два, три, 4, 5, 6. Делаю 6 оборотов катушки. Получается примерно у меня, ну, сантиметров 30 живец от дна поднимается, пока поводок. Леска у меня на жерлицах диаметром 0,35, 8 грамм оливка и такой вот металлический поводок. В качестве живца у нас ассорти. Есть плотва, карась. Попробуем разного живчика. Так, начнем, наверное, с плотвички. Цепляю так вот ее за спинку. Ну, давай. Примани нам щуку. Ходил сейчас к парням поболтать, попить чайку, возвращаюсь. А у меня, друзья, две сработки. Идем проверять. Первая жерличка горит, и там вон дальше вторая. Сейчас будем проверять. Но здесь, по-моему, размотки нету. Скорее всего, просто сбила и бросила. Нет, никого нету. Живца утащила. Но это уже радует, то что сработка была. Идем к следующей. О, ребята, а тут мотает. Прям хорошо так. Сейчас будем сразу пробовать. Подсекать есть. Сидит щука. Так, главное сейчас тут не спешить, чтобы не сошла. Опа! Есть! Так, ну что, друзья, начало сегодняшней рыбалки положено. Наконец-таки жерлицы, щуки. Она хоть и не крупная, но все равно приятно увидеть первые загары на жерличках. Ощутить вот это сопротивление на леске, подсечка, все дела, прям, не знаю, класс. Такая, наверное, ну, грамм 700, может быть, 800. Думаю, сейчас аккуратненько я постараюсь отцепить, да и выпустим подрастать. Если будут экземпляры кило больше, то таких буду брать. А такие пускай растут большими и толстыми. Так, сейчас нужно как-то аккуратно. У меня еще карцанги там в ящике. Идти за ними, конечно, не хочется. Сейчас попробую так. Да, такая, наверное, грамм под 800. Небольшая щучка. Давай. Позови нам бабушку, дедушку, кого-нибудь побольше, потолще. Все, пошла. Опа. Супер. Просто супер, ребят. Но есть здесь хорошие экземпляры. И двушки, и трешки, я уверен, и больше есть. Перезарядил я жерлицы. Поклевки, кстати, были на плотву, не на карася. Сейчас думаю попить горяченькую чаю. И продолжим
Ветерок усиливается, снег пошел. Такая как бы метель началась. Обновил, кстати, ребят, костюм свой зимний, взял Magnum. Ну, первое впечатление прям, не знаю, огонь. Сегодня достаточно так ветрено, не продувается, чувствую себя комфортно. Так, ну где поклевки? Щук. У ребят тоже там были сработки. Жек, по-моему, поймал. Вот, у Сашки тоже были сработки. Не знаю, правда, поймал, нет. Ну, класс. Да, все-таки интересная такая рыбалка на жерлиц. Казалось бы, отчасти примитивная, простая, но когда загорается флажок, ты бежишь к нему, да даже просто идешь, видишь, катушка крутится, разматывается, и внутри такая интрига как бы создается. Думаешь, кто там, какого размера, подсечка, уваживание, прям, не знаю. Мне такая рыбалка прям очень нравится. Думали сегодня, куда поехать, либо на какой-нибудь небольшой прудик, потому что большие пруды у нас еще открытые, без льда стоят. И остановились на этой маленькой речушке, потому что на сегодня, как говорил, обещали непогоду, ветер, снег. А здесь хоть немножко, но подзакрыто. С одной стороны деревца, с другой стороны камыш. Вот, и еще как-то более-менее. Горяченький чай на рыбалке, прям то, что надо. Хочу сейчас взять удочку и попробовать здесь походить с балансиром. Сделаю лунки, прям край жерлиц. Посмотрим, может быть она на балансир будет. Так, какой поставить? Попробую, наверное, вот этот яркий. Зелененький. Так сказать, скоротаем время между сработками на жерлице. Че там, Санек, у тебя какие дела? Поймал? Да, ну тоже такая грамм на 500, 700 примерно. Ясненько. Вот. Женек Федоров там поймал одну. Ну там вообще мегалодон. Да? Да. А я от вас пришел, у меня 2 сработки. На одной живца сорвала. А вторая, смотрю, прям активно мотает, дык. Такая грамм 800. Ну вот такие же, да. Вот. Они, видать, сейчас самые активные. Да. Вот. Я бы пошел туда, вверх, но там лед прям с одного удара пешни Вот пробивается тут вот насквозь. тоже смотри, вот после последней Аккуратнее, жерлицы, да, поаккуратнее. Ну я сейчас Там как маленький перекатик. А, Дальше там нормально должно быть. ну вот я и думал подальше туда, ведь затончик вот. Ну, ловить большая и очень большая. Опа, ребята, у меня сработка. Прямо на моих глазах. Около дерева. Флаг встал. Так, ну что, по итогу мотать так и никто и не начал. Я думаю, можно проверять. Пусто, холостая.
Ну ничего. Хоть поклевку увидел. Так, ребят, у меня снова сработка на жерлицу. Поначалу, когда флаг загорелся, прям активно так разматывала. Оборотов 10 сделала и встала. Ну, думаю, немножко все-таки подождать. Пускай она лучше подзаглотит. Да, сейчас прям такой момент, как будто какая-то активность. Буквально 5 минут назад была сработка, и вот сейчас снова. Ага. Пошла, пошла, пошла. Есть. Сидит. Щука. На плотвичку клюнула. Ну, слушайте, она вся в пиявках. По всей видимости, продолжительное время на одном месте стояла, не двигалась. И они к ней налипли. Но не крупная, но все равно интересно. Был момент, прям ветерок подстихал, снег подстихал. И вот как раз в этот момент была тишина. Сейчас вот снова метель началась и 2 сработки. Прям погода меняется, и у нее как тумблер как будто включают. О, ребят, у меня там тоже сработка на ту жерлицу, на дальнюю. Сейчас нужно будет быстренько эту щуку освободить и бежать к той. Так. Сейчас мы ее аккуратненько и безболезненно для нее сделаем процедуру. Опа. Так, Щукин, давай. Отдай мне крючок. Живец там все равно, наверное, уже не жилец. Ну, грамм 600-700 такая. Не будем ее морозить. Пускай газует домой. Так. Погнали к следующей. Может быть, там кто-нибудь побольше, кто его знает. Непонятно, конечно, как давно она встала. Что тут с леской? Ну, вроде немножко подвымотала. Попробуем подсечь. Нет. Здесь пусто. Немножко поцарапала плотвичку. Сейчас ради интереса, эксперимента переставил пару жерлиц, поставил их поближе к берегу, к камышу, а то с утра их расставил все посередке. И сейчас решил попробовать часть переставить. Прям на меляках. Вот первая, там вон вторая. Если здесь глубина где-то 2,5-3 метра, то ближе к камышу 1,5 метра. Вот, посмотрим. Кто ее знает. Она вроде и тут есть сработки, но может быть в камыше какая-нибудь хорошенькая затаилась. Да, снег, конечно, валит прям. Заметает. Ничего, настроение отличное. Заряженное на рыбалку, на поклевке. Загары есть. От этого и настроение, энтузиазм. Да, как будто прям какими-то выходами она клюет. Потому что вот у меня 2 сработки подряд. И в это время у Евгена тоже сработка была. Что, ждем. Ждем дальше. Пока ждем, попробую тут еще с балансиром побродить. Но вот почему-то на балансир пока что поклевок у меня нету. Может быть, не попал в нее, может быть, она не хочет, отдает предпочтение как бы живым живцам. Есть такие специфические водоемы, где ну почему-то на искусственной приманке прям очень плохо, а в то время на живца очень хорошо клюет. По-разному. Бывает наоборот, каких-то на тот же балансир, вип хорошо клюет, а на живца похуже. В общем, каждый раз нужно экспериментировать, пробовать. Как говорится, методом проб и ошибок достигается, бывает, хороший результат. За следом снова сработка. Кстати, вот на эту жерлицу была перед этим холостая. Здесь у меня стоял живец крупноватый. Я его после поменял.
но не мотает. Может быть, все-таки мелкая. Тут еще окунь есть. Может быть, окушок балуется. Есть. Сидит рыба, по-моему. Ага, рыба. Деревянная щука. Коряга. Походу, за нее завела и сошла. Немножко подвымотала. С утра приехали. Морозец был. А сейчас температура пошла на плюс. Наверное, где-то +1 сейчас. Попробую сюда карасика поставить. Мелкого. Плотва есть, но она прям там крупная. Ее жарить можно. Так, вот его за спинку. Хоп. И погнал к местным щукам. Нет, так в целом, конечно, по поклевкам прям хорошо. У меня был сегодня уже, ну, где-то 6 или 7 сработок точно. Много холостых, то живца срывает, то просто забьет и все. Но все равно интересно побегать по жерлицам, посмотреть на загары. Плохо, когда не клюет, скучно становится, когда они молча стоят без сработка. А так нормально. Где лунки делают, все подтаивает, вода выступает. Завтра, по-моему, у нас +3 обещают. На лед, возможно, уже не выйдешь. Сидел, попил чайку, поворачиваюсь, бах, загар там. Но щука, как оказалось... О! Загар, сработка, ребят. Я переставленную жерлицу, которую к камышу переставлял. Так, интересно. Снова как будто выход. Получается, что? Вот сейчас была сработка, и тут вот снова мотает потихоньку. Вроде бы подождать, и в то же время боишься, выплюнет. Хочется сразу подсечь. Есть. Ух ты, вот это, ребят, по-моему, получше. Вот она. Да, такая уже поинтересней. Размерчик, наверное, как первая. Ну, собственно, после подсечки она прям сразу так дык-дык-дык забилась. Смотрите, ее, по-моему, кто-то даже покусал. У нее рана. Значит, есть здесь большие и толстые щуки. Не крупная, ну тоже такая грамм 800-900, наверное. Они тут как сестры. Сестрички. Ну, я уверен, тут должны быть хорошие, матерые, зубастые. Она такая короткая, но упитанная прям. Смотрите, какой у нее живот. Вон пиявочки. С нее поскидываем. Опа. Отряхнем. Ух, злюк какая. Так, ладно, отпускаем и приказываем. Зови нам бабушку, дедушку. Ну вот это даже, мне кажется, грамм 900 будет. Не зря это было. Перестановка жерлиц. Она стояла у меня вот тут, получается, с этой стороны коряги. Я думаю, дай-ка попробовать туда вот, поближе к камышу. И сработала затея. Так, сейчас мы тут все распутаем.
Решили мы завершать сегодняшнюю рыбалку. Потихоньку уже даже как-то смеркается. Плюс стремительно нарастает. Температура сейчас где-то, ну, плюс 2, я думаю, есть точно. Снег, который выпал сегодня за целый день, уже практически весь сошел. Лед тоже подтаивает. Видно, как образовываются такие прям уже темные пятна. С балансиром сегодня, по большому счету, было глухо. Была одна поклевка и, в принципе, все. Жерлицы, ну, нормально. Сработок, наверное, 7 или 8 был точно. 3 небольших поймал. Рыба не крупная, но было интересно провести время в такой хорошей компании. Жерлички работали, загары были. Прям с интересом, с азартом сегодняшний день провел. Все, ребят, будем закругляться. Всем хорошего настроения, всем удачи, добра, позитива. Не болейте. Всем пока. Увидимся на рыбалках. Надеемся, что лед не сойдет все-таки. И завтра нам удастся куда-нибудь на другой водоем выйти.